Програма Наше здоров'я та я Ірина Шкода. Сьогодні ми з вами поговоримо про велику проблему нашого суспільства алкоголізм і його профілактику. Якщо говорити про алкоголізм, болезнь действительно имеет корні свої. Большую роль играет то, на якому примірі воспитывається дитина. В природі дитина воспитывається, вот дитя любого животного. бессловесно воспитывается на примере своего родителя. Поэтому как вот охотится, как за собой ухаживает, как питается, все это потом копируется. У нас же у людей, которые разумные, которые еще умеют и разговаривать, вы же понимаете, мама, которая сидит с сигаретой, еще в руках бутылочка пива и будет говорить, ты так не делай, это нехорошо, это все воспринимается как ложь. Поэтому очень важно, когда ребенок, даже имея наследственность плохую, будет воспитываться на нормальной обстановке, родители должны помнить, что ответственность несут за своих детей в полном объеме. У нас в стране мы всегда входили в пятерку стран, которые с алкоголем, к сожалению, не дружат. Ну, имеется в виду вот Советский Союз. Я не думаю, что мы можем сейчас себя немножечко как-то отстраненно от Советского Союза. То есть Украина, Россия, Беларусь, к сожалению, в алкоголе находим отраду. Это реально уход от каких-то проблем, это временное благополучие, борьба с комплексами, но на следующий день появляется плохое самочувствие. И это нужно помнить потому что если у человека формируется алкоголизм, то на следующий день уже плохое самочувствие, которое заставляет снова употреблять алкоголь и придется снова выпить, потому что и голова болит и желудок остановился и дрожь в теле. Я еще раз повторюсь, что к первой стадии относится бесконтрольность, безмерие в употреблении алкоголя. То есть первый глоток снова тянет следующий глоток. И это будет всегда. То есть люди, которые не употребляли алкоголь 5 лет, 10, 15 лет, они, когда начинают снова употреблять, у них те же самые проблемы появляются. То есть выпил бокал шампанского или бутылочку пива, и на этом ты не остановился. У тебя будет следующий, следующий, следующий. На следующий день будет похмельный синдром, потому что вторая стадия — это похмельный синдром, который многоликий. Это и головная боль, и дрожь в теле, и потливость, и плохое настроение, и депрессия, и плохой сон. Все это снова заставит выпить. Нужно не забывать, что наша болезнь, к сожалению, неизлечима. Она записана в учебнике по психиатрии, это можно найти в интернете. Первое из заболеваний в психиатрии – это алкоголизм. Сколько вам лет? 55. Скажите, пожалуйста, когда вы впервые обратились за помощью в наркодиспансер? Сколько вам было лет? 48 лет. До этого периода вы не употребляли алкоголь, не злоупотребляли или просто как-то справлялись? Ну, тогда был организм помоложе, конечно, то он сам перебаривал это все. А что заставило обратиться в 48 лет? А до меня, значит, белогривая лошадка приехала. То есть у нас в медицине это называется алкогольный психоз. Да. Что тогда было с вами, вы помните? Ну, конечно, помню, но так, рывками. Но потом оно все пришло в осознание. Кажется, у нас зрительные, слуховые. зрительные, зрительные. Поначалу слуховые, а потом уже зрительные начались там. Там все уважалось, и мультфильмы все про Каспера, и гномиков бачил, общался с ними. Но... А оце, що привело сюди, то це, значить, Ліана за мною ганялась. Я з п'ятиэтажки етажки убіжав у дев'яті етажку, в ліфті спрятався, вона і так достала, потім вибіжала за мною міліція, ганялась. І в конечному мітогії, значить, піднявся свій не на свій етаж. лісницю сів і почав сказки розказувати. Сусіді везли з вони приїхали і доставили сюди. Це було. В ноябре 2006, да, 4 ноября 2006 года. Скажите, пожалуйста, вот тогда после лечения, какой период вы жили в спокойствии без алкоголя? Год и 10 месяцев. Как вам жилось этот год и 10 месяцев? Ну, жилось отлично, конечно. Почему вот. снова начали употреблять? Ну, я ж скажу, я я тут возбудитель, адреналинчик, кто я знаю. А мой дядя говорил, говорит, Сережка, если ты бросишь пить ты на мир посмотришь со всеми иными глазами. Я сейчас вспоминаю, когда не пью, так прекрасный мир, а только начинаешь пить, все в мраке, в тумане. А дядя не употребляет алкоголь? Ну, он на пенсии, ну, он да. воен, военный, 25 лет служил, то сейчас так. А скажите, а ваш отец злоупотреблял алкоголем, дед? Ну, он как, они не злоупотребляли, но выпивали достаточно тоже гарненько. Ну вони раніше -то так не, не смотрели так на це. Просп, про, напився, проспався, пішов на роботу, напився, проспався, пішов обратно. Тобто ви вважаєте, що це не злопотріблося? Зло, звісно, зло, злоупотріблялося. Якщо напитися до того, що приїхать додому з трав трави то це. Вот вы в 48 лет обратились впервые. Сейчас вам сколько лет? 55. Сколько раз вы уже лечились с тех пор? За этих 7 лет? За этих 7 лет, ну, на год раза по 3-4. Я чувствую, что я уже не могу выйти с этой беды. Я сразу сюда. Ну, Очищают, прокапывают, уколы т.д. и т.п. И я себя чувствую нормально, я ухожу обратно. Ну, могу я же 3, 4, 5 мути Душа требует. Ну, а вам обычно ж дают рекомендации, когда вы выписываетесь, какие таблеточки употреблять, чтобы снова не попасть в ту же самую ситуацию? Ну, у нас таблеточка, таблеточка, потом таблеточку. Не Нет, почему? Пью, принимаю, но бываешь потом таблеточку вместо воды запью пиво, а потом уже воно идет и ну, вы можете, вы можете сказать, что да, я алкоголик, или все-таки вы уходите от вот этого заключения? Ну, конечно, алкоголик. Ну, а я иначе назвать алкоголик, конечно. Если сам не могу уже справиться, то все уже или алкоголик, или пьяница. Алкоголик хочет пьет. И не хочет пить. А пьяница хочет пить. Ну, а не хочет, то не пьет. Э, ну, я вам скажу, что пьяница – это в простонародье, а да, алкоголик, алкоголик – это по-научному. По по поэтому по -научному, одинаково, по -научному. что одно, что второе. Да. В какой-то степени, конечно, алкоголик. В медицине много находят новых каких-то препаратов. Если, допустим, обращается к хирургу с язвой желудка больной, Ему доктор говорит, что после операции ты должен соблюдать режим питания, ты должен диету соблюдать. Пожалуйста, показывайся у меня каждых полгода, употребляй препараты поддерживающие. И ты можешь долго и счастливо жить, зная свои болезни, ухаживая за больным органом. Если обращаются к онкологу, даже при третьей стадии, когда есть метастазы, удаляется больной орган и метастазы, и человек может спокойно себя чувствовать, выполняя, опять же, все те рекомендации, пройдя, возможно, химиотерапию и облучение, употребляя препараты, которые посоветует доктор. Та же самая ситуация у нас. Если не выполнять рекомендации доктора, их не так много, это таблеточки, которые забирают вот эту тягу к алкоголю вот это раздражение плохой сон или сон на алкогольную тематику или депрессию раз в полгода хотя бы пропивать эти препараты и можно спастись от очередного запоя но вот э, самая частая ошибка самый частый обман это вот когда кажется что я выпью один бокал и я на этом остановлюсь такого не может быть один глоток 100 грамм это все обман это обман потому что снова потянется череда неприятностей. Разберитесь с собой, когда вам хочется выпить. В принципе, у каждого ну, по своему какому-то сценарию это идет, потому что сама тяга — это что-то изменение в настроении, в поведении, в мыслях. Вот, и обратитесь за помощью к наркологу, потому что наркодиспансер существует уже давно, почему-то многие нас обходят, едут куда-то в другие места, хотя в Кировограде он есть областной наркологический диспансер, у нас есть психологи, у нас есть высококлассные специалисты, доктора, которые всегда помогут. Главное выполнять эти рекомендации, потому что пролечившись у нас, пройдя курс лечения, снимаем интоксикацию в общем-то, забираем какие-то проблемы, которые алкоголизм дает. И даже человек выходит в таком же расстроенном еще состоянии, выходит в свет, где те же самые проблемы, те же друзья, товарищи, те же какие-то экономические кризисы, которые, конечно, касаются нас, какие-то проблемы в семье, если семья еще есть. И, конечно, уход опять в алкоголь ⁇ это самый... Самый неправильный выход, потому что с любой ситуацией можно справляться. С теми, в общем-то, симптомами, которые дают алкоголизм, можно справляться. Главное помнить эти рекомендации, их выполнять. И все будет хорошо. Молодежь, к сожалению, вот сейчас такая неправильная ситуация, потому что мы не говорим о пивном алкоголизме, а он существует. Ну, я не знаю, какой процент, но я вот когда спрашивала на выступлениях, считают ли дети и подростки пиво алкогольным напитком, многие, наверное, процентов 10 говорили, что нет, это не алкогольный напиток. То есть настолько неправильно ведется, наверное, у нас работа в средствах массовой информации потому что реклама присутствует на телевидении, э, те плакаты, которые вот, пивные, вот эти вечеринки и праздники пива, э, дала как-то так, ну, немножко праздничную ауру вот этому напитку пиву. А на самом деле пиво, если прочитать его состав, очень нехороший не продукт по сравнению с тем, что было раньше, потому что около 7 солей тяжелых металлов – присутствует в пиве. И то, что там есть, можно прочитать под лупой. Не каждый носит с собой в магазин лупу. Там, представьте себе, есть и свинец, который не может быть в продукте. Много различных токсических продуктов, из-за чего пиво не портится очень долго, из-за чего он дает такую привязанность, такую психологическую быструю зависимость. И вот кадмий — это высокотоксичная соль тяжелого металла, которая дает вот эту пенку такую длительную, это благодаря кадмию, да не потому что наши пивовары так классно его делают. Я не говорю про все сорта пива, но чаще всего на Украине некачественный в общем -то, вариант, поэтому пивной алкоголизм процветает, и мы не та держава, где пиво варят, мы не Чехия, мы не Германия, где могут похвастаться качеством пива. Поэтому э, нужно помнить, что здоровье превыше всего, и все зависит от самого человека. Когда вы впервые обратились за помощью в наркодиспансер, что тогда случилось, почему? Ну я первый раз обратился сюда где-то в 1997 году, а почему? Потому что я у меня до этого я выпивал, но ну, выпивал как, выпивал крепко тоже, но не обращался, а потом. Так дошло, что уже посоветовали по мне там, товарищи мои, знакомые, что ты обратись в наркодиспансер, и он тебе поможет. И я обратился. Да. То есть, э, настолько вы себя плохо чувствовали, э, похмелье было, да, что вы не смогли да, уже был, справляться. Запой очень сильный был, запой. Насколько долго длился запой? Да, длился недели две, у меня запой, и я решил обратиться да время. Сюда. После первого лечения, как долго у вас было спокойствие? Как дол долго вы без алкоголя жили? Ну, я не знаю, где-то года полтора, наверное, было нормально, да. Было нормально, да, все. Ну, да. что ну, потом срыв, случилось? Ну, срыв был опять по новой, там. Но вы же знали, что, коль вам выставили диагноз алкоголизм, вы не сможете пить в меру. Вам доктор это объяснил. Ну, да, все, конечно, объяснил, и доктор объяснил, не только доктор. И, и да, психологи да, разговаривали, ну, и конечно, да, давали да. рекомендации, какие таблеточки пить, если появляется опять плохое настроение, мысли о алкоголе, сон на эту тему. Почему Нет, все таки? Да, вот, все, все, все это правильно. Вы говорите, но дело в том, что она жизнь такая штука, что, ну, понимаете, психолог, психологи, люди, ну, где-то подсознание у человека выпьешь немножко, думаешь, ничего страшного не будет. Правильно? То есть вы да, до никогда. сих пор думаете так, что выпьешь немножко? И... Я-то думаю, но я не думаю. Ну, как, ну, как, как? я-то знаю, да, а где-то там думаю, все равно. А, ну, а с рыбы все равно есть. Все-таки самообман присутствует. Вот да, я выпью да. сейчас одну бутылочку пива не и буду пива. не буду а, больше. Пива, Или да. выпью 150 грамм а, и больше да. не буду. А оно дальше тянет, дальше и дальше. Да, оно затягивается э -э ну, я вам скажу, что это самая главная ошибка, которая присутствует при алкоголизме. Потому что, к сожалению, я думаю, что вы это тоже знали, слышали от доктора Лечищева, первая стадия алкоголизма ⁇ это потеря меры, потеря количественного контроля. Вы никогда не сможете переобрести снова меру над употреблением алкоголя. То есть первый глоток снова потянет второй, десятый и так дальше. Это первая стадия. А там еще много симптомов, но вторая стадия ⁇ это уже сам факт похмелья. Вот если есть у человека похмелье, это вторая стадия алкоголизма и много-много очень осложнений. И вы же знаете это, вы уже проходили через это. Тем не менее, вы снова, когда появляется тяга к алкоголю, плохое настроение, естественно, депрессия, плохой сон, вы снова делаете первый глоток, который тянет за собой очередной запой. И так будет всегда. Скажите мне, пожалуйста, вот кто у вас в роду злоупотреблял? Ну, у меня мать злоупотребляла от, алко, от этим алкоголем. Мама жива? М мать умерла уже давно. Почему? Ну, там и алкоголь присутствовал, и алкоголь присутствовал. И там она потом заболела болезнью. А, да. Скажите, вот вы воспитывались на мамином примере, мама употребляла, когда вы были маленькие. Как вы я себе... Как вы вот оценивали ситуацию? Вы же, наверное, осуждали. Вы говорили, я не буду так поступать. У меня не будет так, я буду по-другому. Ну, я, вам скажу другое даже. И так, и еще когда, вот, когда запой да, идет, и после вот запоя, если вот человек, ну я как я на себе, я больше пить не буду. Вот я себя внушал себе вроде бы. Ну, алкоголь, вы знаете, такая штука. Но... Зеленый змей сильнее, чем да, ваши вот, все да, обещания да, вот, себе. Есть люди, которые, ну знаю, что Люди, которые они как-то да, не выпивают. А у меня такое состояние, что вот я не пью, не пью и думаю, как вы говорите, вот там 50 грамм ничего не будет, да? И оно все равно срыв идет и потом идет за меня. Скажите, сколько всего раз вы уже лечились? Вот с тех пор, как вы впервые обратились, сколько раз вы в году обращаетесь? Ну, пару раз обращаюсь. Есть разные варианты которые можно вот насчет лечения. Это и амбулаторно, это и стационарно, всегда готовы помочь, поэтому, эм, пожалуйста, приходите, обращайтесь, и будет, я так думаю, что все будет хорошо. Потому что есть очень хорошая притча по поводу ну, по поводу зависимости. Потому что а почему болезнь неизлечима? психологическая зависимость она никогда никуда не денется невозможно из памяти у человека стереть то что дает алкоголь или там наркотик это легкий уход от проблем легкий уход от каких-то комплексов от каких-то неприятностей но это уход на несколько часов потом возвращаются все проблемы обратно это нужно помнить то есть не нужно заниматься самообманом и вот э, притча, как э, обратился Инок к старцу говорит: вот почему наркомания, почему алкоголизм не излечим, почему табакокурение неизлечимо, вот и э, как тут как помочь? И, вот, и старец говорит: попробуй вот э, вот желудь только пророс немножечко корнями, буквально месяц, дубок уже вот зеленая часть стебель уже, попробуй его вытяни. Он его легко вытянул буквально двумя пальцами. И вот э, желудь которому уже год. Конечно, большие усилия были этим иноком, но он все-таки вытянул двумя руками. И тот дубок, которому уже больше года, уже три года, он его не смог вырвать. То есть я о чем хочу сказать? Чем длительный человек продолжает находиться в этом вот состоянии, в этой вот зависимости психологической, тем, тем тяжелее от нее избавиться, тем тяжелее вырваться из этого всего. И Нельзя, нет такого лечения, которое дало стопроцентные гарантии, потому что психологическая зависимость пожизненная именно из-за этого болезни наши неизлечимы. Мы бы рады как-то это убрать, но это, это выше нас, поэтому человек должен помнить, что память о алкогольном напитке, о наркотиках будет всегда. Поэтому легче не начать, чем потом избавляться от этого, уходить от этого всего. Поэтому не ні, експериментіруйте и... за здоровий образ життя. Темою наступного сюжету є телемедицина. Методика, що дозволяє значно пришвидшити діагностику та вибір лікування при серцевій патології. До речі, кіровоградський кардіологічний диспансер займає третє місце при впровадженні цієї методики по Україні. Тож, телемедицина, в чому полягає суть даної методики? Це один із напрямків медицини, в якому використовуються телекомунікаційні технології. Тобто проходить передача, обмін медичною інформацією безпосередньо між медичними працівниками. І в чому сутність те, що доступна. Консультація пацієнта на периферії, це може бути сільська амбулаторія, і консультація обласного фахівця або навіть з научно-дослідного інституту фахівця. От, тобто це передача інформації на відстані. В даному випадку, в нашому, це така система, як Тредекс. Це передача. Електрокардіограми на відстань і безпосередньо консультація фахівця обласного з ціллю правильної постановки діагнозу, обстеження хворого, і в дальнішому назначення правильного лікування. От я безпосередньо займаюся консультуванням таких пацієнтів нашої області. Яке обладнання використовується для цієї методики? Є екг апарат з електродами, який накладається безпосередньо на пацієнта. От, потрібен такий зв'язок, телефонний, це стаціонарний телефон або мобільний, через який проводиться е, саме зв'язок. Да. І е, центральний офіс це вже е, реєстрація електрокардіограмки і консультування. Тетяна Петрівна, а які медичні заклади можуть у вас проконсультуватися і в яких вже є це обладнання? Значить, ця система існує з 2005 року. Раніше це 10 районних центрів могли з'єднатися з кардіодиспансером і отримати консультацію. На даний момент багато вже районних лікарень оснащені такими центральними, як у нас, прийомами електрокардіограмки. Тобто вони безпосередньо консультують сільські амбулаторії уже. Безпосередньо на місці, а з нами зв'язуються 10 районів і деякі сільські амбулаторії для отримання консультації. Місто Кіровара також оснащено такою системою, але вона є на швидкій медичній допомозі, передаються електрокардіограмки в лікарню швидкої медичної допомоги, і там проходить консультування пацієнтів. Яку кардіологічну патологію можна виявити на основі отриманих даних? Основні кити, на якому, скажімо, формується постановка діагнозу, це анамнез, огляд хворого і електрокардіограма. Це в кардіології основні кити. От на основі електрокардіограмки ми можемо виявити таку патологію, як, в ну, першу чергу, це порушення ритму, невідкладні стани, порушення ритму, гостру кардіальну патологію, таку як інфаркт міокарду, нестабільна стенокардія, які потребують екстреної медичної допомоги. Також можемо хронічну патологію, як і шумічну хворобу, є признаки на електрокардіограмі, гіпертонії, вродженої вади серця. Тобто це широка патологія, і от електрокардіограма нам підказує багато моментів в діагностиці і лікування в дальнішому хворих, так як правильна постановка діагнозу це більше 50% успіху лікування, правильний поставлений діагноз. Як я зрозумів, ця методика допомагає зберегти драгоцінний час. Так, да, в кардіології, в невідкладних станах дуже важливо фактор часу, так як, от, наприклад, при гострому інфаркті міокарду, якщо в перші дві години після виникнення приступу ангінозного проводиться адекватне лікування, потрібне, да? тромболітична терапія, реперфузіонна терапія, то це допомагає зберегти здоров'я пацієнта і в дальнішому. Впливає на його якість життя, на тривалість життя. І в вдаліше, як буде цей пацієнт себе вести. Через то фактор часу дуже важливий в кардіології. Які подальші перспективи розвитку цієї методики? Ну, По-перше, я бачу такі перспективи, що потрібно розширяти, щоб забезпечити кожну сільську амбулаторію. Так як там, як правило, або фельдшер, або стоматолог, який не може читати електрокардіограмку, і для них дуже важливо отримати дійсно, є кардіальна патологія гостра чи немає. Розібратися, і якщо потрібно, то госпіталізувати в. Правильному напрямку і лікування. От розширення мережі я бачу такої. І ще таке одне питання, над яким ми працюємо в даний момент, щоб можна було цю допомогу отримувати і вдень, і вночі. І от щоб проводились такі методи нові, як рентген-ендоваскулярний блок, у нас відкритий. От для того, щоб він функціонував не тільки вдень, а й вночі проводилось лікування, обстеження хворих, потрібно. Ну от вдаліш розширяти цю мережу, і над цим ми і працюємо. Тяна Петрівна за час роботи у вас вже певно були якісь цікаві випадки, які ви могли б нам продемонструвати. Ми бачимо електрокардіограмку пацієнтки з Новархангельського району, які передали електрокардіограмку. Я проконсультувала, порекомендувала в органному порядку госпіталізувати в кардіодиспансер для проведення коронаровентрикулографії з подальшою. Вирішенням питанням про реваскуляризацію. І оцю пацієнтку доставлено в аргентному порядку до нас в кардіоспансер, проведено коронарографію і в дальнішому проведено стентування. От. І Потім ця пацієнтка вже знаходилася в період реабілітації, проходила в нас і зберігає свою працездатність на даний момент, консультується приклад. Коли пацієнту проведено тромболізис на місці в районній лікарні, Електрокардіограмка передана по тредексу, дані за гострий інфаркт міокарду в області передньоперетинково-верхівковій області, і на місці проведено тромболітичну терапію. І от в динаміці електрокардіограмка знята. Віддалі було б, звісно, транспортувати до нас таку таку патологію для проведення ургентної коронарографії і е, в послідучому проведення реваскуляризаційних методів. Але тромболітична проводиться на місці в районній лікарні як альтернативний метод надання медичної допомоги при гострій патології серця. З вами була програма Наше здоров'я. До побачення і бережіть себе. Пам'ятайте, що здоров'я це самое важное, що є у людини. На все добре.